Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Аминь. Из книги «Открытым оком», тема «Война», вопрос 2192. «А город и все, что в нем, сожгли огнем, только серебро и золото и сосуды, медные и железные отдали, чтобы внести Господу в сокровищницу Дома Господня». Иисус Навин, 6 глава, с 15 по 23 стих. Почему всех истребили мечом? Ведь война и убийство – грех, и нарушение заповеди. И почему израильтяне не начали строить свой город, а пошли завоевывать чужой? Отвечает Игнатий Тихонович Лапкин. Эти вопросы разрешил только Господь Христос. Матфея 5:44. «А я говорю вам, любите врагов ваших, благословляйте проклинающих вас, благотворите ненавидящим вас и молитесь за обижающих вас и гонящих вас». Ответ можно дать только с позиции тогдашних нравов и обязанностей. Израиль только что был выведен Богом из земли египетской. Куда же ему идти, когда все земли уже заселены? Заселены. Мы верим Библии, и нам ответ ясен, что еще Авраам, Бог Иегова, обещал землю ханаанскую. Он, Бог Саваоф, сам создал земли и наделяет ею, как ему угодно. Иеремия, 50 глава, 44 стих. «Кто потребует от меня ответа? И какой пастырь противостанет мне?» Здесь никто ему не указчик. При разделе земли евреям Бог и назначил эту землю, а те народы заселились незаконно. В чужую квартиру залезли, и их нужно было вытряхнуть. А куда им? Они же здесь прижились, и да, и не знали ничего про это тайное обетование евреям. В буквальном смысле ложись и помирай. Израиль делал то, что их Господь Бог повелел им. Римлянам 9:19. «Ты скажешь мне, за что же еще обвиняет? Ибо кто противостанет воле его?» Но по-человечески, если так рассуждать, как историку, то евреи были захватчики, варвары, такие же, как русские, захватившие Сибирь и уничтожившие столько татар в Казани, что вошло в поговорку «Казанская сирота». Народ, живший в той земле, развратился, и он был заразой. И его Бог прожарил и снес в отвал. Но и сам народ еврейский не удовлетворял Божьим нормам, и его Бог зарыл в песок. Числа 14:16. Господь не мог вести народ сей в землю, которую он с клятвой обещал ему, а потому и погубил его в пустыне.